Это, я надеюсь, в основном будет все-таки новое лица в этой партии. Как сегодня сказал Сергей Ларин, инициативная группа состояла всего лишь в начале из 20 человек. Но буквально спустя два месяца, когда был форум, действительно присутствовало более 150 делегатов с разных регионов Украины. Сегодня, еще прошло каких-то две недели, присутствует, я уже повторяю, 750 человек. Это ну, серьезно, в Черкасской области мы точно так же сели, приняли, задумались о действительно создании новой политической силы и приняли активное участие в создании этой политической новой силы. И уже 16 июня в Черкасах было создано региональное политическое объединение «Партия развитка Украины» в Черкасской области, в которую вошли уже сегодня, на сегодняшний день, и молодежь, и бизнес, и представители сферы культуры и социальной сферы. Чем мы будем отличаться от партии регионов? Тем, что мы хотим услышать каждого, именно каждого человека в нашем государстве, в нашем городе. Нет, я почую кожного, это... там совсем другие были призывы, другие лозунги. Мы сегодня на своей работе хотим показать то, что реально мы боремся за мир в нашей державе. Мы сегодня боремся за экономическое развитие. Мы сегодня говорим о том, что самое главное – это децентрализация власти и ресурсов. Мы сегодня говорим о том, что у нас курс на евроинтеграцию, конечно же борьба с коррупцией. Сегодня народ Украины ждет перемен. Сегодня бизнес ждет нормальных условий, прозрачных и труда в сотрудничестве с органами власти. Настало время перемен.